Всем доброе утро. Сегодня у нас с самого утра погодка не очень. На телефон поприходили СМС, что ожидается сегодня и завтра с утра ураган. Ну, конечно, урагана нет, но ветер временами очень-очень большой. Сейчас, можно сказать, еще не очень. Так. И мне нужно мои цветочки здесь, клубничку, принять на подоконничек, чтобы ветром не очень. Вот такая хризантемка купила вчера, как ромашечка. Так, снизу. Красавица такая. Здесь у меня еще до сих пор цветет вот этот кущик вербена. Так, утро началось. Сейчас мы одеваемся, идем в школу. Потом мне нужно будет поварить грибочки. Вчера насобирали немножко, опять. Сегодня буду мариновать их. Да. Холодно, ужас. Смотрите. Ужас. Вот такая у нас погодка. Вот здесь у меня вот еще клубничка. С этой стороны видела. А вон. А здесь вот еще будет цвести. А это розовая тоже. Цветочки. Вот здесь пупиночки, уже ягодки. Вот так поставила возле окошка. Этот кущик вообще красота. Так, вернулась я со школы, вот поставила уже мариноваться одну партию грибочков. Сюда я отобрала самые-самые маленькие вот такие. И у меня уже варятся, маринуются. А здесь немножко побольше, которые поставила, они пока что еще варятся. Отвариваю их, ну, примерно с полчасика, а потом буду мариновать. Такие грибочки у нас. И здесь у меня вот самые ножки, где были в грибочках большие, такие длинные ножки, я их поотрезала немножко. И тоже хочу их отварить, а потом сделать немножко так грибного паштета. Блинчики и так с хлебушком покушать. И здесь у меня вот еще один сорт грибочков. Я не знаю, как они правильно называются. Я на них говорю синушки, потому что когда их срываешь, они вот начинают синеть. Ну, я их немножко, поэтому тоже хочу отварить и потом пожарить. Вот так. У нас уже пошел дождь.
Так, замариновала я грибочки, получилось у меня 4 баночки. 2 баночки маленьких и 2 баночки немножко побольше. Такие, сейчас покажу. Вот такие грибочки у меня там. А еще теплые, еще будут охлаждаться. Поэтому пока что так не стоят. И вот, ай, горячо. И вот чуть-чуть побольше такие. И сейчас они охладятся, потом вынесу в подвал их. Ну а здесь у меня ножки я отварила. И теперь приду со школы, сейчас уже буду идти за ребенком в школу. И сделаю икру грибную. Или паштет, как там по-разному называют. Так, вышла идти за ребенком, у нас уже солнышко. Погода уже начала налаживаться. Так, пришла я со школы. Сейчас буду делать гречаники. Здесь у меня гречка, фарш и здесь вот фарш с луком. Я перебила на блендер. Яйцо, соль, перец. Это черная на гречке, это перец. И чеснок добавлю еще. У меня вот такой гранулированный чеснок. Еще сюда добавлю. И буду делать такие гречанички. Часть я буду жарить на сковородке, как обычно. Часть я запеку в духовке с подливой из томатной пасты. Так, сделала я вот такие гречанички. Вот в форме. И сейчас сюда заливаю томатная паста с водой разведенной и немножечко сахара. И вот так заливаю. Вот так. И теперь отправляю в духовку и будут они запекаться до готовности. Ну и так, часть гречаников, как я и говорила, я отправила в духовку, а часть отжарю на сковородке. И такие гречаные котлетки получаются. Здесь у меня жарятся грибочки. И здесь вот поставила картофель отварить. Будет пюрешка. Такой у нас будет ужин. Еще салатик с капустой. Будем ужинать так. А у нас снова дождь.